Всем привет, ребята, и кое-какой трэш произошел. У меня тут чел, посмотри в камеру. Он типа мяукает и вот так залезает. Своими 4 ножками он пытается на мою одну ногу залезть. Я такая, эй, чел. Пофигу, так, да, облизывай. Ну, типа как-то так. Чел, в камеру посмотри. Я тебя снимаю. В камеру посмотри. Посмотри в камеру. Чел, в камеру посмотри. Убежал он. Он не убежал. Отвернулся. Алина, о чем я тебя просила? Чел. Ай, не трогай. Опути. Помогите, он мне на спину залезает. Как вам это показать? Кусается. Я обратно залезаю на ногу. Чел. Вот так все. Помогите, пожалуйста. И подписывайтесь на канал, пожалуйста. Когда я дойду до 100 подписчиков, я буду отпраздновать, что ли. Я хочу хотя бы 5000 лайков или 3. И буду частенько, иди сюда, снимать этого чела.